снова Мы продолжаем проходить Fire Cry 3. Так. Снова тебя отдаешь мне какой-то. своих родных. Хойт Волкер соблазнил его деньгами. Наркотой. Он стал чудовищем, но он был моим братом. Ходит, заплатит за то, что сделал. Тебе и моим братьям я заберу его жизнь. Твои друзья... Как ты убьешь Хойта? Я встретил шпиона по имени Уиллис. Он проведет меня на остров Хойта. Умно? Ракед будут скучать по тебе. Неужели? Куда там, на миссию или куда мы идем. Да. Цетра точно влюбилась в нашего героя, в который мы, собственно, и играем. Забыла я его. А, Джейсона. Влюбилась она в Джейсона, наверное. Хочешь, чтобы он был королем, наверное. на Выход. Но нет. Здорово, старый друг. Напился Джейсон! уже. Джейсон, уже уходишь? Денис, я. Ты все еще работаешь на Цитру? А? побывать в шкуре иммигрантов штата. Mm -hmm. Я работал механиком в гараже. Mm -hmm. Все смеялись над моим акцентом. А хозяин платил мне меньше, чем остальным. Они хотели. Ну, меня, сына генерала Любери! Меня унизить. Но я-то знаю. Кто я такой? Цитра освободила меня. Она со мной. Да, нам нужно идти вот туда. Ладно, мы уже умеем передвигаться. Да, здесь я не проходил потому что когда я пробовал здесь плыть, то написано, вы покидаете территорию, там, все такое. Так что... Так, вот так... Черт, почему я не могу? Вот, отлично. Вся. Даже на паузу не буду нажимать, пока идет эта загрузка. Да, ходит. Ты следующий кажется, его хоть зовут или как. Ну, вас мы убили. Это хорошо. Так. Куда нам нужно идти? На улицу, наверное. А, в пещеру, к друзьям. Вот сюда. Она пройдет быстро. Да. Наверное. Ты в порядке? Ну да. Хорошо. Лодка почти готова, и мы можем вернуться домой. Я не поеду. Что? О чем это ты? Я нашел свое место. Оно здесь на острове. Жизнь, ты серьезно? Лиза. Я просто пытаюсь понять, что к чему. Впервые в жизни я точно знаю, чего хочу. Я не упущу эту возможность. Ты совсем взрослый, я целую вечность этого ждала. Теперь ты уходишь. Прощай, Лиза, отпусти его. Да э, пойдем сюда. Может, можно покушать? Нет, иллюзий нет. Уходи. Береги себя, ты в этом хорош. Да. Стал взрослым Джейсон Броди. Броди, вроде. Ха. Так. Ладненько. Тяжело. Хуже, чем я думал. Да. Ладно, к делу. Итак, агент вылез. Легко. Так, Вилес, ты где? На, нам нужно идти. Может, сюда куда-то. Вот. И сейчас мы как-то попадем на то место. Я так себе решил, куда я не мог раньше добраться. Ну, вы понимаете, о чем я говорю. Я вам говорю недавно. Сегодня я целый день снимаю Fire Cry. Три так, патроны мне понадобятся. боеприпасы. Посмотрим, все ли есть. Да, наверное. И еще мы можем. Вот быстрая продажа. Так. хоть это? невозможно. Проще грохнуть Бабаевского. Впрочем, можешь попытаться. Когда-то у меня там был агент, и он еще жив, вроде. Поможешь попасть туда? Вроде, круто. островом Хойта по пути в Россию. Можешь привезти координаты в тяну. Отлично. Буду там. Вылет через несколько минут. С тобой или без тебя? Так понятно. Полет на юг. 4 минуты нужно добраться. Садимся и едем быстренько. Да, постараемся мы как-то... Бежимся мы немножко. Нам туда нужно, да? Плыви. Уже нам недалеко. Так, еще бы автомобиль здесь где-то бы попался. Какой-то. Тогда что-то же самый квадроцикл. черт! Кто? А ну вон, вон от меня! Уйди! Я думал, он нас там не увидел. Надеялся на это. Так. Я должен. <триот> Хорошо, бегу уже. Уже я близко. Да! Держи. Держи. <свист> <свист> <свист>

Так, давай ремонтирую его быстрее что мне делать защищать его сейчас. Держи. Давай быстрее. Ремонтируй самолет. Кто там еще бит? быстрее. Черт, этого тяжело будет убить. Есть, в голову как попал, отлично. было бы конечно бы хорошо если бы все атака ваша кончилась но что-то я не верю в это так надо было мне с самого начала вот сюда садиться где-то поверишь, я тебя тоже не боюсь. Давай, ремонтируй его. Уже перебил скольких. еще кто-то будет? Или уже все? Да, наверное, уже все. А нет. Быстро. Сзади. Валекали. Ушел. Снова это. Так. Да. Где? Yeah. Голову мне сюда. <звучит> <звучит> Все. Дейсон. Залезай. Ты летишь на этом в Россию? Ты что, стурел? Я пересяду в Сингапуре. Ты слышал, что они запретили жвачку в Сингапуре. Жвачка это историческое прошлой Америке. Таким образом, они фактически объявили войну, Дяди Сэму. Спасибо. Так. Залезай. Ладно. Я сказал, залезай. Поехали. Да. Кстати, мой человек, Сэм, служит в армии Хойта. Если просвестишь звездно-полосатый флаг в дерстане в паре здоровый хрен, он поймет, что ты от меня. да, это хорошо. Я всю свою жизнь отдал управление. И мне не удалось избежать ошибок, но я всегда был патриотом. Да, Мы почти вылетели из джунглей. Да. Сейчас на остров Хойта. Да, ребятки. Надеюсь, вам все эти серии понравятся. Вы их посмотрите, поставите мне лайки, напишите комментарии. Будем надеяться. Не, не Твоя остановка. Иди, Джейсон, лети! Ты уверен, что это сработает? Поверь мне! Просто раскинь руки, это сработает! Удачи в России! Я счастлив служить моей стране! что ж ребятки с вами был мажор пока